Я слишком непостоянно занимаюсь ютубом, и поэтому микрофоны у меня долго не задерживаются. Но теперь я решил, что все серьезно, и в третий раз купил микрофон. На этот раз это Fifine Ampligame A8. Купил я его только из-за дизайна. По звуку все конденсаторные Fifine практически одинаковые. И да, этот микрофон я планирую продать, но об этом в конце видео. А еще так случилось, что я случайно заказал два микрофона из официального магазина на AliExpress, но один с российского склада, а второй с китайского. Предлагаю вам посмотреть маленькую зарисовку, которая наглядно показывает, почему стоит заказывать этот микрофон и вообще все вещи с российских складов AliExpress. Кому не интересно, можете промотать к основной части видео, тайм-коды в помощь. Весь звук видео, кроме распаковки, записан на этот микрофон. Господа, ролик записываю максимально от кустарный, ну точнее часть ролика, полноценный обзор, конечно, нормально будет. Просто хочу сразу показать. Смотрите, вот этот микрофон, вот видите, как коробка выглядит. Я заказал с российского склада. Вот он. Я им пользуюсь уже, несколько дней. А вот этот заказал случайно. Это такой же Fifine Ampligame A8, абсолютно такой же. И я уже вижу, что коробки плохо. Поэтому я, во-первых, записываю, чтобы вы понимали, насколько отличается доставка из России. Да, вот даже вот так. Не видно в кадре, будто Иван. Насколько доставка из России отличается от доставки из Китая. Я думаю, что ему очень больно, честно говоря. То есть, вот так выглядит коробка от микрофона. Да. Вы понимаете, она вот здесь пробита. Видно хоть что-нибудь там будет? Она просто у меня лежит на полке. Максимально быстро. То есть вот здесь все порвано. Так, откроем, чтобы вам видно было. Здесь. Сверху вдавлено, где микрофон был. И да, я открыл спор, и мне вернули 500 рублей за нетоварный вид. Но не факт, что вам повезет так же. Приходит микрофон в большой красивой коробке, с кучей поролона. Поэтому даже если коробка будет играть в футбол, что, судя по всему, произошло с одним из моих микрофонов, девайс все равно должен остаться целым. Внутри провод Type-C на USB-A для подключения, красивый металлический поп-фильтр и просто огромная подробная инструкция, почти газета. Микрофон выглядит очень стильно, особенно с тонким металлическим поп-фильтром. Ножка хоть и пластиковая, но тяжелая и стоит устойчиво. Из минусов она все равно довольно низкая. И для нормального использования на стриме или для озвучки все равно нужно покупать пантограф. Вот так это выглядит, когда я записываю озвучку к видео. Да, я подставляю под него что-то, потому что иначе он не на уровне моего рта, и я просто не могу читать сценарий с экрана, например. И еще его нельзя вытащить из штатного пластикового паука. Это не очень хорошо. То есть, например, я хочу металлический паук купить, или у меня этот сломается, но скорее всего это будет очень геморно поменять здесь паук. Мой экземпляр подвешен в пауке чуть-чуть криво. Не то чтобы это сильно мешало, но мне на самом деле иногда в глаза бросается. Толку от самого паука почти нет. Микрофон закреплен жестко, и удары по столу практически не гасятся. Снизу микрофона расположен порт Type-C для подключения к ПК и мини-джек для мониторинга. Звук через микрофон очень посредственный, и кроме как для мониторинга ни для чего больше не подходит. У меня китайская материнская плата Huanan X99TF, и я считал, что там очень плохой звук, потому что если сравнивать с телефоном, с макбуком, звук в наушниках прям очень не очень. Мне так показалось, что в Fifine звук еще хуже, чем в китайской материнке. Сзади расположена сенсорная кнопка переключения подсветки, есть несколько режимов, статичные цвета, и можно отключить всю подсветку. Еще сзади есть крутилка для усиления микрофона. Сверху находится сенсорная кнопка отключения звука и индикатор состояния. Включение и выключение звука реализовано не очень удобно, срабатывает не всегда, а еще когда ее касаешься, микрофон неприятно трясется. Плюс микрофон не запоминает состояние, поэтому после выключения ПК и включения он будет не замьючен. И для параноиков, как я, это не очень прикольно, то есть ты включил комп, и тебе надо тянуться его выключать каждый раз. Подсветка у микрофона довольно тусклая,
С одной стороны, она не светит в глаза ночью, с другой стороны, ее почти не видно. Днем вообще ощущение, что просто микрофон меняет цвет, и то слишком тускло. Ночью через поп-фильтр подсветку тоже видно не очень хорошо. И вообще я для себя так понял, что все вот эти девайсы с подсветкой, то есть там мышки, клавиатуры, особенно беспроводные, и микрофон, толку от подсветки нет никакой. Она не яркая, не насыщенная, плюс в Fifine еще переходы не всегда плавные. То есть между некоторыми цветами переход как бы дерганый такой. И в итоге толку от нее никакого. Я ее, конечно, не выключаю, как на клавиатуре, потому что заряд батареи не надо экономить. Но в целом толку ноль. И кнопки, и подсветка не более чем маркетинг. Но кому-то может понравиться, конечно. Но это все мишура. Самое главное в микрофоне это, конечно, звук. Он здесь хороший, во всех тестах гейн на самом микрофоне, вот эта крутилка сзади, выставлена примерно на 75-85%. В системе громкость микрофона стоит на максимум. Проведем для начала тест с поп-фильтром и без него, чтобы убедиться, что поп-фильтр абсолютно бесполезный. Ведь внутри микрофона и так куча поролона, который рассеивает, собственно, подсветку и работает как поп-фильтр. Вот. Не, я не знаю, о чем разговаривать, я не очень хочу записывать вот эти непонятные, скажем так, скороговорки и так далее, потому что, давайте честно, это не особо кому-то нужно. Но вот так это работает. И снимем поп-фильтр, я прям при вас это сделаю. Он снимается не очень легко, потому что он там в резиночке в такие вставлен, но я прям сейчас это делаю, возможно, вы слышите. Но я поп-фильтр оставляю, да что ж такое-то, прям, снял. Но я поп-фильтр оставляю, потому что он просто более прикольно смотрится, микрофон с этим поп-фильтром. Вот. Ну, он такой стильненький, металлический. Конечно, он чуть-чуть помогает. Но я довольно далеко от микрофона сижу. Но в целом, мне кажется, это реально просто дизайн. Ну и вот, чтобы он был. Вот такой звук у Fifine, вообще без какой-либо обработки. Я даже его поставил ниже, чем он у меня обычно стоит, просто, то есть на штатную подставку и на стол. И вот так он звучит на примерно том же расстоянии 15 сантиметров. Я вот сейчас руку кладу на стол, вот телефон положил, и можете посмотреть, как паук работает. Ну вот такой вот звук здесь, собственно. В целом хороший звук за 3500. Здесь особо и говорить-то не про что. Вот с этого момента начинается звук уже обработанный. Что я могу сказать? Звучит он хорошо, ну то есть он стоит 3500, и действительно, ну что еще нужно? Обработка несложная, я в звуке не понимаю ничего практически. То есть все, что я могу, это чуть-чуть подергать эквалайзер, там компрессор чуть-чуть накинуть, и то не факт, что правильно даже. Но, тем не менее, вот так все это дело звучит. Можете также посмотреть, как я обработал звук. Звук хороший. Конечно, для вокала этот микрофон не подойдет, но для стримов и ютуба вполне. Если вам не нужен какой-то особенный звук, и вы не хотите собирать XLR-систему, то лучше этого микрофона, пожалуй, нет. Я не вижу смысла покупать более дорогие Fifine, динамические, например, мне вообще не нравятся по звуку, а покупать HyperX, Razer и подавно, нет смысла. Если вам что-то нужно серьезное, вы собираете XLR-систему. Если нет, зачем вам микрофон дороже, чем 4000? В целом Fifine Ampligame A8 мне понравился. Он стильный, красиво светится, но мне оказалось этого мало. Безусловно, за 3500 это отличный микрофон. Хотя если вам не нужна подсветка и дизайн вам не сильно важен, можно взять какой-нибудь Fifine подешевле. Например, у меня был K670, его вообще за 2700 можно купить, и по звуку он, как по мне, не хуже, а то может он вообще такой же. Но, как я уже сказал, мне этого мало. Мне хочется более глубокого, профессионального, что ли, звука. Поэтому этот микрофон я продам, как только появится возможность, и возьму себе связку Rode PodMic и Roland Rubix 22. Видео про это будет. И еще, если вы начинающий стример или ютубер, я однозначно советую вам купить пантограф. Стоит он недорого, но с ним намного удобнее. Вы видели, как я тут изворачиваюсь, чтобы просто поставить микрофон на уровне рта. Пу-пу-пу. Ну я не знаю, как видео закончить. Короче, давайте там до следующего видоса. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames are whipping up, you just gotta hand me the rock.
take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bonnet. Don't try studying me, you cannot manage. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.